который будет длиться 5 месяцев, и вы, в том числе, будете участниками этого процесса, будете иметь постоянную работу, постоянный заработок. Поэтому хочется от имени Стаса к вам обратиться о том, что, ребят, я тоже хочу, чтобы вы были дисциплинированы по отношению к своей работе. Мы будем делать все возможное, чтобы вы вовремя получали заработанные деньги, чтобы у вас были более-менее комфортные условия для обслуживания игр. От вас хочу попросить, чтобы вы были также самодисциплинированы, требовательны к себе, приходили вовремя на игры, не опаздывали, были э, дисциплинированы, выполняли те указания и рекомендации, которые дает вам э, Александр Михайлович Бондарь, как э, руководитель нашего комитета при Ассоциации мини-футбола Хмельницкой области. Э, почему это все делается, почему я это прошу? Потому что это наше лицо в том числе. Мы хотим расширяться, мы хотим на следующий год делать, наши соревнования еще более профессиональные. Поэтому от арбитража тоже много хотел бы вас попросить, чтобы в этом вопросе вы были, скажем так, профессионально относились к своим обязанностям. Что хочется сказать? В этом году у нас не предусмотрено инспектирование матчей, но матчи 1, 2, 3 дивизиона, все матчи будут сниматься, будут вестись онлайн трансляции будут делаться нарезки, поэтому, ребят, я хочу вас не то чтобы мы были, мы были, скажем так, не хочется, чтобы доходило дело до каких-то моментов, касающихся, касающихся того, что какой-то какой -то конфликт возникает по вине арбитра. Я думаю, что у нас этих конфликтов не будет. Мы всячески скажем, будем защищать арбитров, если, если действительно арбитр прав, а если будут моменты, которые будут касаться того, что будет подрываться авторитет нашей ассоциации, авторитет проведения чемпионата, мы тоже строго наказывать арбитров. Мы, лично я, скажем так, оставляю за собой это право. Я думаю, Александр Михайлович меня поддержит в этих всех. Теперь, что касается собой, самого, самого турнира. Чемпионат уже начинается 1 ноября в трех лигах. Это в первом, втором, третьем дивизионе. Четвертый дивизион стартует 15 ноября. Игры будут проходить. Дивизион номер один здесь, в комплексе плюс Все игры проходить. Дивизион номер 2 в Министском национальном университете, дивизион номер три на конфермате, дивизион номер 4 на, э, на конфермате также и Нью США номер 1 То есть, в принципе, вот эти четыре зала будут задействоваться во всех соревнованиях. Что касается количества команд, первый, второй, третий дивизион это по 14 команд, все три дивизиона. Э, дивизион 4 это две подруги по 11 команд, 22 команды. На сегодняшний день у нас такой количественный состав. Что, что касается модели проведения, то практически в первом, втором, третьем дивизионе каждый из команд сыграет по 20-24 игры. Это минимально, 30 максимально, в четвертом дивизионе каждый из команд сыграет минимально 18 игр, максимально 26. То есть вы понимаете, что работы для вас тоже будет предостаточно. Теперь что касается касается самого, самих организационных моментов. За каждой лигой будет закреплен ответственный человек, который будет вести документацию, с которым вы будете там, скажем так, вести статистику. Что от себя прошу, пожалуйста, ребят, очень требовательны будете именно к статистическим данным, потому что мы будем вести статистику вы и будем ее подавать на наши на нашем информационном интернет-ресурсе. Поэтому, пожалуйста, что касается предупреждений, удалений, авторов забитых мячей должны быть те фамилии, которые действительно, это, э, ну скажем так, эти все моменты создают. Да, да. Также еще хочу вас предупредить, ребят, что завтра если каких-то данных, тоже будут определенные наказания. Поэтому, пожалуйста, ребят, все, что есть на самом деле. В то же время ответственных людей, которые будут ответственны за Лиги, попрошу тоже к этому отнестись максимально, максимально серьезно чтобы не было такого, что удаление получает сидоров, а пишут протокол его новый. Будет видеосъемка, ребят, если, если это станет явным, поэтому я предупреждаю, что будет предупреждать наказание. Теперь, что касается следующих моментов. По времени проведения матчей. Дивизион 1 – это два тайма по 27 минут. В каждом тайме 22 минуты чистого времени. Дивизион номер 2 это 2 тайма по 25 минут, в каждом тайме 2 минуты чистого времени. Э -э, дивизион номер 3 это 2 тайма по 23 минуты, в каждом тайме 2 минуты чистого времени. И дивизион номер 4 это 2 тайма по 20 минут грязного времени. Вот такие вот правила. В принципе, я жерю, у старших, у старших по лигам будут регламенты, но они будут осведомлены этой информацией, поэтому если надо будет выяснить все вопросы, у них уточнить что касается вот этих организационных моментов. Теперь, что касается оплаты работы. Не, я сперва скажу, кто ответственный по лигам, а потом буду к оплате. Значит, дивизион номер один, это будет ответственный Александр Саша Таран. Вы знаете этого парня. Это на пресс нашей ассоциации. вот будет полностью ответственен Это дивизион номер один. Дивизион номер два будет вести Сергей Степанович Емец. Дивизион номер три Олег Дмитриевич Несеренко. Дивизион номер четыре Александр Николаевич Бондарь будет ему помогать. Они вот, вот, в принципе, в этих всех вопросах вот у нас будут такие люди, ответственные за дивизион. Теперь, что касается оплаты работы арбитров. Значит, дивизион номер один будет обслуживать либо два арбитра, 100 гривен за игру, каждую. Дивизион номер два, 75 гривен за игру, 2 арбитра, каждую. Дивизион номер три, 1 арбитр, 60 гривен. Дивизион номер четыре, 1 арбитр, 50 гривен. Вот такие вот расценки на сегодняшний день. Кроме того, кроме того, по итогам сезона Александр Николаевич мне подаст рейтинг лучших арбитров, которые будут наиболее квалифицированы. Я от имени ассоциации сделаю определенное финансовое вознаграждение за хорошую работу. Поэтому у вас будет стимул для того, чтобы стремиться и работать таким образом, чтобы, скажем, было все в этих вопросах. Будут еще вопросы, ребят? А, ребят, значит, все касается... Да-да. Нет, ну я думаю, мы... мы соберемся. Собираться. Да. Да. Я хотел а бы знаете, как, чтобы не было такого, вот, я озвучил, а людей. -а -а. Ты скажи, что, допустим, там будет, какое-то количество людей определится я думаю, как то так, Я думаю, что, возможно, мы даже, причем как команды, просто вынесем на сайте. Я не хочу возвращаться к тому, когда оценки выставляли представители, но можно какой-то там его комитет, или в комитет который сделают вот этот речь. Включить туда можно несколько представителей, представителей судейского комитета и проводящих вот это, вот эти люди должны определить речь. А не было такого, что единолично ну, кто-то, кто-то а кому-то Я жал. лично в этом не заинтересовался, я, я не Ребят, еще какие будут... А, что касается оплаты, значит, оплату мы будем проводить э, по итогам. Месяц закончится. Вы сколько игр обслуживают, как было, на премиум лиге, на открытых площадках. Александр, Саша обзвонит вас, он будет у нас ответственный, у него будут э, все средства, вы придете и получите, здесь вы будете, как правило, здесь получать, в ведомости распишетесь и получите все заработанные деньги. Такая вот у нас будет. А кто, а кто да, обозначил, а кто какие деньги суда. Сейчас Александр Михайлович. Простой. Ну все, в принципе, э, что касается... были консультации проведенные с представителями команды, они, в принципе, ну, скажем, да, одобрили, одобрили, одобрили предложенные варианты. Поэтому да, не должно никаких быть. В форме у нас и... отдельная форма у арбитров первой лиги, то есть у нас Максим, то есть с, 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 с Артемом да, то есть вот теперь форма предоставить форму, в которой будет судиться. У кого большая форма, у тебя я, даже не дебиле? брал, у меня большая общая. Даже... Я и не брал даже, я сдал сразу. Я свои только проводил. А у тебя тоже есть? Поводит. У меня нет, я же А? Она Конечно, У меня S а, вообще с... с... а, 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 надо. А, а, мне дали там а, было M, а, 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 там осталось. А, я так и не брал, но что мне. У меня S, а, с... а, у меня не знаю. Не, ну, я просто свои. и мы будем первыми в yeah. То есть еще там, у кого нету, мы этот вопрос решим. То есть это решаемо? Что? Это а вот главные люди вот там, например, Штарк и Лиза, то есть тем главным людям протоколы все выдавать, да? Да. Протоколы они будут сидеть. Давайте заполнять команды протоколы. С а -а -а. вами сверяется, вы записываете. Гол забил на пятой минуте тоже. У вас судья тоже забил, старший парень забил, чтобы совпали ваши данные. Вас, у нас было в этом вопросе тоже. То есть будет, в любом случае будет, кроме арбитра, будет присутствовать ответственный поле. У него будет сезон. Вопрос, будет судья хронометрист, будет ли табло работать? Во всех залах, во всех лигах. Кроме не США номер один, во всех лигах табло будет. И будет там человек сидеть, нажимать кнопку. Да, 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 по-любому. Есть еще вопросы? Если нет, мы просто вам не подякуем, а спортивно И я сейчас отвечу на ряд. Я рядом. сейчас еще одну минуточку. Я просто взял еще, э, уже подготовил документы, хочу от старшего бедра раздать. Там, там, протоколы, регламенты. Да, на на старую, на столице, Хорошо. Хорошо. Просто, Значит, пока они будут раздавать. Озвучим по лигам. Первая Дивизион. Дивизион номер один. один. Беринда, Вашко, Бондарь, Жмурко, Куцак, Папирович Андрей, Папирович Виктор, Подборный Сергей в афритном порядке. Дивизион номер два. Эти восемь. К этим восьми добавляется Защу, манила, Шевчук, папирович юра. Дивизион номер три. К этим двенадцать. Вы понимаете, что эти 12, То есть 8, эти все, то, что, соответственно, вон Добавляются. Фарина Барин. Дивизион номер 4. У нас есть молодые ребята. Матковская ветра. Если мы видим, вам а вы учите, что в четвертой линии сижу я и, мы видим, что вы действительно прибавили. А кто-то не справляется в той линии, мы будем проводить ротацию. То есть образно говоря, кто-то в первой линии косячит, а ветров показывает хорошие результаты. Мы, мы просто поменяем освеста. Кто-то косячит во второй линии, а первой линия Фарина добавил, мы меняем, идет ротация. Ротации не будет только в первом дивизионе. Первый дивизион этот вот не изменен. Остальные дивизионы, возможно, ротация. Какая ротация возможна в первом дивизионе? Арбитр был оказан. Для того, чтобы не оставлять его без практики, он просто определенное время не будет обслуживать первый дивизион. Будет обслуживать низший дивизион. Вопросы? Вопросы по списку? Списки составлены на основании ваших показаний, показателей, как арбитра футзала в прошлом году. Это не с головы взят. То есть первый дивизион, это 7 человек обслуживал в прошлом году премиум лив. У них команды ни по кому претензий не выразили, мы добавили кузака. Вот и все, это я вам объясняю. Вопросы задавайте, чтобы не было вопросов за спиной. Сейчас я отвечу на любые вопросы по любой фамилии. Кто недоволен, Задать вопрос, я объясню почему так. Да. Чтобы не было... Что? Почему так? Да? Что? Что почему да? Конкретно. Депутат. Конкретно. Депутат. Что, что конкретно? Что конкретно? Нельзя будет никак попасть? Ротация будет, Сережа. Здесь, зер... Нет. Же, будет ротация.

Он не требует знали это правила. Я даже хочу и слушать сюда не тільки за флочное тому потому что естественно...